Jetzt geht's los. Oh, einer geht zu Boden und er tut das, was man in so einer Situation am besten machen sollte. Er stellt sich tot. Der Stier denkt, das ist mein Revier. Hier habe ich die Hosen an und du nicht. Und dich will ich auch noch nackt sehen. А я было к тебе сунулся, да чувствую, засада там. Я всегда чувствую. Лошадью ходи. Отвались. Лошадью ходи, век воли не видать. Ухи! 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 Фу, сколько я зарезал. Сколько перерезал. Марганы выкину! Помогите! Хулиганы зрения лишают! А почему я? Как что, так сразу косой к косой. Вы из какого общества, ребят? Трудомилитеры. А что, Динамо бежит? Все бегут. Ты что, глухой, что ли? Тебе же сказали, дерево там такое. Сам ты елка. Сидячий. Ой, деревня, а? Ну ты даешь. Кто же его посадит? Он же памятник. Стакан. Só tomar um retiro de manivela, pai. O tamanho do filé ainda. Olha lá. Ó jaca. Ó jaca, ó jaca. Minha cabeça. Olha, nem Fudeu, né? o papo dele.
Gitti. Gitti kotaya. Şükür. Está bien, tío, con miedo, É aqui, não é ali. Tá? Aqui, ó. Aqui assim.